Все, наверное, знают растение мать и мачеха, которое сейчас у нас цветет по всей Сибири, да по всей России, наверное. А вот эта мать и мачеха, скорее всего, ее правильное название белокопытник, цветет на Дальнем Востоке. Сейчас идет последнее цветение. Дальше вырастут огромные большие листья, точно такие же, как у мать и мачехи, глянцевые сверху и пушистые снизу. Это растение любит полутень. Вот так как она сейчас сидит у нас на открытом месте, не тот рост у него, то есть не такие крупные листья, а в полутени ему было бы лучше. Длиннокорневичные, видите, как разбегается. То есть хорошее растение для парка. Форзиция – кустарник, который самый первый цветет в наших садах. В Японии его называют золотым дождем или золотыми брызгами, что-то в этом роде. Ну, великолепные цветы, не вымерзает у нас пока. Ну, вот наблюдаем за ней пока второй год. Там посмотрим. Может быть, и не будет никогда вымерзать. Стоит пробовать и такие растения в саду держать. Самые первые наши красавцы – это семейство лилейные нас радует. Кандык. Ну, конечно, вся наша Кемеровская область находится в центре ареала этого вида, и, в общем-то, и очень декоративен, и много сортов выведено на основе этого растения. Кандык сибирский. Вот эти голубые цветочки – это сцилла, тоже первоцвет из европейских лесов родом. Это все луковичные растения, очень хорошо размножаются луковицами. Здесь же галантусы. У нас второй год с первыми зацветают галантусы. К сожалению, уже доцветают. Тоже великолепно зимуют. Перевезли их нам из Ялты. Но живут у нас здесь в Сибири. Чуть попозже пойдут у нас тюльпаны цвести, тюльпан паникающий в частности. Растение, которое уже цвело 18 апреля в этом году, уже цвело из-под снега, только вылупившись, называется голосемянник. Родина Алтайский край. Причем там охраняется и занесено в Красную книгу Алтайского края. А у нас из 2-3 клубней уже вот такая вот огромная поляна. Великолепный самосев дает. Цветет самый первый. Цветет хохлатка шангина из Южной Азии, по-моему, из Казахстана, говорит, сейчас она привезена. Это хохлатка предцветниковая, то есть наша, которая сейчас вокруг городов вместе с кантыком цветет в лесах. И вот эти зеленые пышные растения, это бутоны хохлатки нобилис.